нашу традиційну післямачову прес-конференцію. Сьогодні в прес холі головний тренер ФК Геліус Харків Сергій Валерійович Сизихін. Традиційне запитання до головного тренера команди. Ваше бачення сьогоднішнього поєдинку, власне, коментар до гри. Першу всього, мабуть, не заслужуємо враження. Нам більше сьогодні нічим гра у осінній Всегда, наверное, такой состоит из большого количества единоборств вот, компактности на футбольном поле. Вот. Что касается созданных моментов, да, очень много мы разбирали, соперника знали сильные, слабые стороны. Прекрасно знали, что очень много передач, мы на площадку, видели, как забивает команда, видели, как пропускает. Вот. Используя свои моменты, были хорошие и у Лиги Ушицкого в первом тайме, используя на 94-й минуте Сергей Кравченко выход практически один в один. То есть игра могла сложиться для нас по-другому. Но, естественно, всегда больно, наверное, пропускать мячи на 94-й минуте. Тем более такие непонятные. Есть, как бы, у меня, естественно, разберем, посмотрим, но у меня есть вопросы к людям, которые обслуживали эту игру, потому что было несколько эпизодов, которые трактовались как-то ну, непонятно. То есть я не хочу сказать, что там в нашу сторону, в сторону Днепра, вот, но и, и в те, и в те э, моменты э, как-то непонятные действия. Но это все э, естественно, мы сами виноваты, естественно будем разбирать, анализировать, вот. Поэтому еще раз повторюсь, не заслуживает на поражение, ничейная игра, ну что моему то моему. Запитание к Сергею Ну, В связи с существованием команды Индонезии в Харькове, насколько э, город, администрация города области помогает Гелиусу для того, чтобы Харькове представлен приоритетные деньги? Никак не помогает. Mm. Ну, в болевальнике помнит Сергея Валеровича, я как Черкаського вся черкась це это было Ваше вашем команда футбольника есть. Сейчас вы на тренерском месте. Вражение от проезда до Черкаси. Ну, залишились друзья. Там, ну, естественно, есть друзья, знакомые. Вот, ну, знаете, карьера игрока и карьера тренера это разные вещи. То есть есть футбольное поле, где мы выполняем свою работу вот поэтому очень хотелось сегодня выиграть да в принципе как и ну во всех играх то есть э, хороший город хотелось бы видеть намного больше болельщиков на стадионах и на вашем в частности вот. поэтому очень хотели выиграть вот. не получилось за вашу нашу пресс-конференцию дякую за за вычеркный